Вот. Всем здравствуйте. Сегодня у нас офигительный день. Мы находимся на Шесудском водохранилище. День недели суббота. Какое число мы не помним, это не важно. Мы готовим уху. Надюшка у нас пилит дрова. Наш главный рыбак там рыбачит. Поймал уже полный садок плотвы. Сейчас будем чистить и варить. Наш водитель спит. Вот. Завтра домой он должен быть отдохнувшим. Только что-то самый главный рыбак все время возмущается. Ну, на то он и возмущается, потому что главный рыбак. Я пошла чистить картошку. Полсадка у нас уже плотвы есть. Хватит Так что, дров или еще? блин, ну желательно еще, конечно. Давай, выгляди с собой. Все, всем до свидания. До следующей встречи.